Всем привет, вы на канале Игорь ТВ. Сегодня мы будем делать вот такой истребитель, только из бумаги. Нам понадобится клей, ножницы, такой картон, скотч, бумага и цветная бумага. Я сейчас его с самолета буду мазать клеем, чтобы он склеился. Мы сделали нос самолета, приклеили. Теперь будем ждать, пока он высохнет, склеится. Сейчас я разрежу вот эту картоночку, и мы здесь вот между вот этими двумя разрезанными полосками крылья сделаем. Все. Подожди, гляну. Там-то. Да, все. Все. Я сейчас буду обводить этот самолет. Крылья. Буду обводить. Все. Мы все вырезали. Теперь можно вставлять крылья сюда, в это. В туловище самолета. В туловище самолета. Не надо, не разделывай. Вставляй прям так. Может сначала одну сторону ставить, потом другую. Вот. Вот. До конца. Все отлично. Вот. Теперь нам надо сделать нос, да? Угу. Вот. И такие же сзади. Посмотрим, что у нас получится. Мы соединили нос с телом самолета, вот, скрепили тряпочкой вот такой, сделали крылья, сделали пропеллеры и еще вот. Переход от туловища к пропеллерам, да, чтобы у нас дырки здесь не было. Вот. То есть и тряпочку мы здесь пришили для того, чтобы часы сюда повесить. Чтобы они не упали у нас, когда полетит самолет. Сегодня мы будем украшивать самолет, который сделали. Мы сделали истребитель из бумаги, и потом мы наклеили нацепили на него часы. У него, у часов есть подсветка, стрелки горят, Будильник. Они противоударные, не боятся воды. Вот какие у нас классные часы. Папа, наверное, обрадуется. А еще его ждет подарок в виде истребителя, чтобы он с тобой смог потом играть. Да? Да. Здорово. Полетели папе дарить? Полетели. Давай.